классическом понимании убийца времени на сегодняшний день это техника, телевизоры, компьютеры, мобильные телефоны, планшеты, то есть то, что содержит в себе отвлекающий фактор. Зрозуміло, что відмовлятися від усіх цих благ цивілізації, тим паче, якщо з ними пов'язана ваша робота, не потрібно. А от сказати ні соцмережам, форумам та безладним подорожам веб-простором варто рішуче. Сейчас есть программы в интернете, которые автоматически самостоятельно ограничивают доступ на сайты, блокируют время пребывания в интернете. Это своего рода такой внешний сервер. Так само, чтобы встигать жить полноценно в реальности, нужно выдалить из своего дня компьютерные игры. Вместо часу времени за эту игру проводить, например, полчаса или по 10 минут хотя бы. Или включать компьютер, но заниматься там другим делом. То есть техника та же, действия те же, но уже наполнять их каким-то другим смыслом. Кориснейшим. Не бойтесь прославиться ведь людьком и смеливо отмовляйте навязливым прохачам у допомозе. Самое сложное понять иногда, что услуга, оказываемая другому человеку вопреки своему действию, на самом деле нужна больше не самому себе, а больше нашему эго, когда мы хотим, чтобы нас похвалили, Ради таким знакомым, ты и сами пользуешься технику делегирования. Деньгами платить дешевле. Если дешевле заплатить, возможно, стоит найти того, кому заплатить денежки, а он является профессионалом в этом деле. Например, вы переезжаете. Можно таскать ящики самостоятельно, а можно заказать аутсорсинг, заплатить 150 гривен и сохранить время, силы, здоровье. А в эти два часа переезда заняться чем-то другим, более необходимым для вас. Но часом для успеху итаких таких відмов Анна Балитка, за мало. А на балет сказал для серебра на теоричном кубке Украины у категории физик-модель Пекине сказала они не просто солодушкам, а и фруктам, горицам и овощам тоже. Кушаешь один белочек, одну курочку, одну а, рыбку какую-то хек, совершенно невкусную, вот давишься ею, запить себе нельзя, потому что выводишь водичку. Ну, в общем, страшный на самом деле период не совсем полезный, но вот такой вот минус профессионального спорта, когда ты готовишься к соревнованиям. Повторювати это для развлечения подобный режим не радимо, але ты кто в чи будет любой другой способ достигает вершин, Так как это мое любимое дело, так как я знаю, к чему я стремлюсь, чего я хочу и для чего я это делаю, у меня есть четкая цель. Конечно же, я себя морально настраиваю. Это делает меня сильнее и мне это нравится. Вот поэтому, как бы, получается себя сдерживать.